Ми повертаємося і продовжуємо говорити про блокаду Крима. Я би хотів запитати вас, пане Олексію, а в правого сектору який рецепт повернення Криму? Це військова операція або економічний тиск? Або яким чином ви бачите? Ну серді правильно сказав, що способів може бути лише два: Тобто, або військова операція, яка буде ускладнена тим, що на Крим, грубо кажучи, ведуть там. Дуже обмежені дуже вузькі сухопутні шляхи, так? Тобто в на вузьких перешийках стримувати їх буде дуже просто російським окупантам. Або способи економічного тиску. Відповідно, ми тиснемо цим не просто на Крим, а тиснемо на Росію, яка втрачає ресурси. Крім того всього, не, не потрібно забувати, що товари, які заходили в Крим, вони потім потрапляли на територію Російської Федерації. Там люди, які завозили, платили податки. На ці податки Путін вдягав своїх зелених чоловіків. Вічків, які йшли на Донбас, і вбивали наших хлопців. Тобто, коли колега говорить про те, що нам треба акуратно якось там повертати Крим, то треба не забувати про те, що кожен день, коли він лишається під окупацію, і кожен день, коли він коштує Росії взагалі копійки, він приносить якісь. Податків в бюджет Росії, тобто е, на них купуються патрони, які летять в нас е, на фронті. От зараз, Олексій, зараз, коли я в Криму... Олексій, але я чув, наприклад, що в Севастополі стоять повно кораблів з Туреччини з турецьким продовольством. Чи цією блокадою ми не допомагаємо іншим державам, наприклад, туреччині, просто економічно допомагаємо? подивіться уважно на цю ситуацію. Що ви хотіли? Е, у нас півтора роки де війна з Росією. І досі держава не наклала жодних санкцій на окупанта. Тобто вона вимагає від західних партнерів того, щоб вони якимись санкціями Росію обкладали. От а натомість спромоглася видати якийсь, перепрошую, несусвітній список, в якому там якісь випадкові люди, деякі з них, очевидно, потрапили, тому що з кимось посварилися, а деякі туди не потрапили, тому що з кимось дружать. Тобто такий якийсь дивний список. Натомість блокада Криму це перший випадок громадської ініціативи з накладання санкцій на Росію, яка є окупантом сьогодні, тобто, якщо влада не виконує свій обов'язок з приводу національних інтересів, значить як завжди це буває як буває в таких випадках. Як це було на майдані в перші дні війни, коли армії не було, значить, суспільство буде робити це без влади справа, самостійно. Справа в тому, що ці 10 тисяч тонн, про які каже пан Андрій, зараз все таки заїжджають. Яким чином? Звідки? Скажіть, будь ласка, це.

Но это установившийся факт, к сожалению. И когда украинский министр подписывает такой договор, ну, я не знаю вообще, как, как бы да, ну, я написал, по-моему, десятки обращений по увольнению Дымчишина и так далее. Но пока нет, к сожалению, просто единой власти, потом. есть группировки внутри власти. И, условно говоря, нет даже попытки договориться э, как, в сеть внутри власти, этой, так называемой, да, и о чем-то договориться, потому что ну, акторы в, борются за свое непосредственное влияние, и тот актор, который это влияние выигрывает, навязывает всем чужую политику. То есть я как член коалиции не могу абсолютно никак повлиять на принятие каких-то общих решений, к сожалению, Но кроме того, что вот мы с коллегами из самообороны Майдана под инициативой Игоря Лапина, нашего депутата, мы подали этот законопроект, он валяется и валяется, и валяется, и валяется. Когда выйдет Игра, непонятно. Игр да. Лапин а да. заступник начальника Харсонской милиции кажется, что я за появился Заступник херсонской милиции интересный человек, тоже можно вот о нем много говорить. Вот. Но дело не в этом. Там есть разные дары. Есть куча людей, которые дары называются, Но никогда не были на, на этом самом на передке. Тут можно, как бы, да, что за идар почему я так себя называю? Это можно об этом долго говорить. Но что я хотел сказать: условно говоря, мы понимаем, что с разрывом хозяйственно-экономических связей с Украиной. Крым становится полностью ультрадотационным регионом. То есть на весь Крым уже тратит Россия бюджет, сопоставимый со всем бюджетом Чечни. Уже. А Чечня это самая большая глубокая черная дыра, которая вообще есть в России. Да, это черная дыра, которая отсасывает на себя массу средств из федерального бюджета. Чем больше Россия будет тратить денег на Крым, тем менее стабильный будет ее финансовый баланс. Чем больше они денег, а если там создастся, условно говоря, просто система замкнутого цикла, когда все деньги, которые тратятся в Крыму, они тратятся от того, что бюджет России датирует этот регион, там эти бюджетники перераспределяют между собой бюджетные организации ну, и так далее, и так далее, то есть там ну, плохо будет с бизнесом и так далее. Но, к сожалению, это ускоряет время к счастью, это ускоряет для для нас падение России. А дальше генеральный... ну как? Ну, ну я, я не понимаю. То есть Россия должна должна быть проведена международная конференция, на которой Россия должна отказаться от региона по всем международным нормам. Чем быстрее Россия завалится, тем это более в наших интересах, тем быстрее мы получим Крым назад. Я не понимаю, какая Паланды, альтернативная да, тактика здесь может коллеги, быть? Когда оккупанты да. планировали, они сейчас рассказывают о том, что это были там эмоции, когда они планировали захват Крыма? то они планировали, что им придется э, датировать Крым и Севастополь в объеме дефицита бюджета Крыма и Севастополя. А на самом деле все оказалось не так. И в результате сегодня Крым и Севастополь на 15% обеспечивают себя сборами на этой территории. 85% датировать вынужден федеральный бюджет Российской Федерации, в котором сейчас не все благополучно. То, что э, вот эта товарная блокада началась по инициативе э, гражданского общества, После года ожидания действий со стороны власти, ну, этот год в определенном смысле потерян, потому что там накопительный эффект. Но надо понимать, что для того, чтобы завести вот эти недостающие примерно 7 тысяч тонн продуктов и товаров первой необходимости энергоносителей в Крым, то для этого нужно загружать круглые сутки Керченскую паромную переправу, а она то работает, то не работает в межсезонье очень плохо из-за погоды. Дальше придется военно-транспортные корабли, придется, ну, не знаю, грузовые, придется иногда даже военно-транспортными самолетами. Но вопрос не только в этом. В том, что им придется создавать большой критический запас товаров первой необходимости, а для этого придется занимать все имеющиеся в Крыму логистические возможности и военные склады в в том числе. Да, есть сегодня рецидивы, когда заходят там турецкие суда в крымские порты. Для этого есть Министерство иностранных дел, для этого есть Кабинет министров, который должен в отношении судовладельцев, компании операторов, так сказать, э, санкции вводить и дальше действовать по своим каналам. Когда мы говорим о присутствии нашем в Крыму, то это присутствие должно быть в мозгах, а не на этикетках. А вот в мозгах оно должно быть, чтобы для этого надо, чтобы выполнялся закон об оккупированной территории, который требует, чтобы детям с оккупированной территории была возможность учиться на бюджете. Надо восстановить пассажирские перевозки между Симферополем и Киевом, потому что вот это связь семей. И дальше, когда мы говорим о том, что частные лица могут возить... Надо запретить, безусловно, вот эти досмотры багажников. Даже если частный предприниматель 50 раз за день проехал туда-сюда, он брешь в этой блокаде. Не сделайте. Пан Алексей, я бы хотел запитать... Андрій Волонич зазначив щодо до, до догляду багажників. Так. На яких правових підставах активісти це роблять? Де ти вміє стільки суддя? Я Бо вважаю, задачу. Олексія питання резонне, абсолютно я на нього відповім. Сенс полягає в тому, що наші хлопці самовільно не перевіряють автомобілі. Тобто, коли автомобіль зупиняється на вимогу знаку СТОП який стоїть перед кожним блокпостом, до нього підходять хлопці і вічливо пропонують. Показати документи або багажник, якщо така потреба вбачається, звісно. Якщо а, ні, якщо він відмовляється, хлопці викликають правоохоронців, які мають законні підстави це зробити. за них... людей Дякую. А, Ми вже, вже будемо ми вже, ми вже, ми вже зараз не, я будемо прошу, закінчувати. Я прошу я зараз. Надам можливість кожному висловитися по одній хвилині під кінець нашої програми. Прошу одна хвилина. Ну хорошо. Я хочу вас поправить, потому что вы формулируете вопрос так, на каком основании. Я вам скажу, почему. Почему? Потому что государство не выполняет свою функцию. Потому что президент пообещал инициаторам блокады, что в течение недели будет внесен законопроект и отменена свободная экономическая зона, а Кабмин утвердит порядок провоза товаров частными лицами. Ничего этого не сделано. Люди заполняют вакуум, но с ошибками. Пана Сергеевна я основной тезис и сказал, я, я поддержу, что там, где есть вакуум правоприменения, вакуум легитимного насилия, по, начинает применяться выборочное насилие в политическом смысле слова, не в там, физическом, да, а досмотры и так далее. Потому что право и правопорядок может останавливать только государство. Если государство самоустраняется от этой темы, делает вид, что проблемы нет, то, конечно же, просто неравнодушные граждане из разных абсолютно, там, из правого сектора, из самообороны Майдана, там, куча наших активистов, они просто будут решать за государство эти проблемы. Так же, как они за государство решали проблемы обороны страны, когда не было армии. Но ну, просто сейчас же армия есть, и вроде бы есть государство. Меня это тоже, как члены коалиции, удивляет, и я не могу до конца найти объяснение, почему так происходит. Так, Сергея, одна я хотел бы сказать про это поднималась и поднималось, вопросы... Можливості військового відвоювання Криму. Я впевнений, що військового відвоювання не буде ніколи через купу підстав. Але буде поліцейська місія або миротворча місія. Тобто російські військові будуть просто виїжджати, а ми будемо просто заходити, і це буде військовій адміністрації на певний час. Але завойовувати, захоплювати, бомбити Крим ми не будемо. Oh, не, не, uh, не Перш за все, я хочу сказати, що ми не хочемо, щоб ця акція в розумінні сприймання в суспільстві зводилася лише до економічної блокади або скасування якогось із законів, які були ухвалені з приводу окупованої території. Ми цю акцію розглядаємо як плацдарм, як перший крок до повної деокупації Криму. І всі наші подальші кроки будуть рухатись саме власне за цим вектором напрямком. Це перше. А щодо військової операції, повірте, у нас в Україні достатньо гарячих голів і хлопців, які здатні зробити це. Тобто, якщо вже раз в історії таке вже ставалося, і Нестор Махно е, був учасником цих подій, тобто звільнення Криму, то вдруге це зробити можливо. Тим більше, що ми зараз зовсім не той народ і зовсім не та армія, яка була раніше. Це була програма про політику на телеканалі Еспресо. Дякую вам, гарного вечора, до побачення.